Силурес и курил, плиз. Плиз. Ну, факи в каты мы можем стать, типа, поводить каты. Леджер, а может ваш некор Мачигун релогнуть? Мачигун. Или как у него там? Я что-то прочитал так. А, мочегон нормально вообще. А, Машинган, сори, брат. извини. Машины. Я за кого я слышал? Это малая моя. Шинган, можешь релогнуть? Блядь.